Мы познакомились несколько лет назад, и когда Бертран говорил, что он делает новый фильм, и рассказывал, что это вот немножко похоже так же, как я разговариваю с людьми, но сказал, что у него работают бригады, команды во многих странах. И я помню, мы даже немножко поспорили. Я сказала, разве это возможно, чтобы кто-то вместо тебя спрашивал людей? А он говорил, что они его вопросы, и он потом соберет все это в себе. И когда я увидела первые кадры фильма, я, конечно, была потрясена. Вот этот, может, вас кто-то видел, вот этот идущий караван, это такая фантастическая метафора. А потом я нашла там доказательства того, что наверняка и он слышит, и я часто слышу, что у меня очень красиво говорят люди, что это не может быть, что якобы я их переписываю. А когда я смотрела вот фильмы Бертрана, я была просто потрясена. Люди совершенно, маленькие-маленькие люди, вылазят из какого-то тряпья, из какого-то горы, какой-то свалки. И, Боже мой, как они говорят о любви, как они говорят о жизни. Вы знаете, это уж насколько я закаленный человек, но это невозможно слушать без слез. Это действительно вот какое-то проникновение вот в смысл человеческой жизни, что все-таки у каждого из нас некий божественный замысел, и в общем-то, каждый несет эту ношу. И я думаю, что больше мне тут нечего делать. Я отдаю всю власть Бертрану, он будет сам рассказывать о себе. Он наверняка себя знает лучше, чем кто-нибудь. Да? Вот. И потом, в конце, когда все, что он захочет рассказать, он расскажет, мы зададим ему вопросы. Все. Спасибо. C'est pas possible. J'ai l'impression que c'est moi qui parle. Это потрясающе. У меня такое ощущение, слушая вас, что я сам говорю. C'est incroyable. C'est comme tu es ma sœur, ma mère. Как будто ты моя сестра или моя мать. Il y a un peu de moi en toi. Как будто в вас есть часть меня. J'arrive pas à trouver les. Когда я вас слушаю. Tu parles mieux que moi, mais. И вы говорите лучше, чем я. Mais t'as compris ce qu'on voulait faire. И вы на самом деле поняли, что мы хотели сделать со своим фильмом. Bon, on va présenter mon travail maintenant. Я хотела бы рассказать вам сегодня о своей работе. Okay. И pour ça, и для этого нам нужно будет просто выключить свет, потому что большая часть того, что Ян делает, смотрится на экране, и он будет комментировать. Alors ça, c'est une photo. This is a picture very famous I've done. Это очень известная фотография, которую я C'est сняла. la couverture du livre La Terre vue du ciel que peut-être vous connaissez. Обложка моей книги «Земля, увиденная с неба». C'est une forêt de mangroves en Nouvelle-Calédonie. Это лес мангрова, я не знаю по-русски, Ce sont в Новой Каледонии. les arbres qui poussent dans la mer. Деревья, которые растут в воде. Quand j'avais 30 ans, j'ai décidé. Mon idole, c'est Jane Goodall. Est-ce que vous connaissez Jane Goodall? Знаете ли вы, кто такая Джейн Гудал? Jane Goodall est une scientifique anglaise qui a étudié les chimpanzés et qui leur avait donné des noms, non pas de numéros. Это женщина из Англии, которая очень много лет изучала шимпанзе и которая дала им имена, а не называла их по цифрам или по... Et c'est la première scientifique qui vraiment a montré les relations très proches qu'il y avait entre l'homme et les animaux. И она первая, кому удалось показать очень близкие отношения между животными и людьми. C'est mon idole. Она мой абсолютный идол. Elle a 85 ans. Ей 85 Et лет. elle continue à travailler, à tourner autour du monde pour parler d'écologie et d'environnement. И она продолжает ездить по всему миру, чтобы говорить об экологии и о том, что происходит. C'est vraiment la première scientifique qui a approché les animaux et qui les a vus d'une façon, pas comme des animaux, mais presque, elle a compris qu'elle-même faisait partie de ce monde.
Это первая женщина, которая так близко подошла к животным и которая фактически дала другим людям понять, насколько мы близки с животными и являемся частью одного целого. Et moi, je suis parti avec ma femme, Anne, vivre au Kenya. Я же со своей стороны поехал со своей женой Ан жить в Кению. Et on a préparé un doctorat sur l'étude des lions. И там мы писали докторскую работу про львов. Et donc, tous les jours, ça c'est ma femme, j'étais très amoureux. Вот это моя жена. C'est Мы encore, очень любили друг c'est encore друга. ma femme. Она Voilà. все еще моя жена Et je сегодня. l'embrasse. И я передаю ей самые нежные слова. Et on parlait énormément avec les femmes Maasai qui habitaient autour de la maison. Вокруг нас жило племена Масаи, и мы с ними очень много общались. Et tous les jours, on suit la même famille de lions. И каждый день мы наблюдали за одной семьей львов, львиной. Et là, je découvre la photographie. Таким образом, я открыл для себя фотографию. En fin de compte, je m'aperçois que la photographie donne une information différente que celle de l'écriture et indispensable pour le doctorat qu'on préparait. И я постепенно вдруг понял, что фотография позволяла нам понять мир и животных совсем по-другому, чем то, что мы могли описать словами. И это было очень важно как дополнение к нашей докторской работе. Donc, tous les jours, on suit les lions, on a une centaine de Вот lions en fiche. фотографии тех львов, за которыми мы следили каждый день. Et est-ce que vous savez, voilà comment on reconnaît les lions en comptant les poils de moustache. Знаете ли вы, как узнать и различить между собой львов? Для этого нужно считать волосинки в их усах. C'est la carte d'identité des lions. В зависимости от количества можно понять, кто есть кто. Это как их паспорт. Bien sûr, quand je fais des photos, je découvre mes photos plusieurs mois après, parce que les photos sont développées 5-6 mois après que je fais les photos, car je ne rentre pas en France. Je reste 11 mois au Kenya tous les ans. И в то время мы жили по 10-11 месяцев в Кении, поэтому я фотографировала очень много. И в итоге видела результат своих фотографий намного позже, иногда через 5 месяцев, иногда через год. Потому что только тогда мы могли приехать во Францию и проявить их. Ça, c'était la lionne qu'on préférait. Это была наша любимая львица. Le territoire appartient aux lionnes. Ce sont les femmes qui possèdent le territoire. Территория на самом деле принадлежала львицам больше, чем Ce sont львам. les lions qui se battent pour prendre la place des lions qui sont en place. C'est toujours les lionnes qui tuent. Donc, quand un lion est installé, il n'a pas besoin de chasser. И на самом деле львы, они борются за территорию, и когда они уже находятся на своей территории, им больше не нужно ходить на охоту. Et pour gagner ma vie, je suis pilote de montgolfière. И чтобы просто заработать на жизнь, я начал возить туристов в шаре. Et donc, je découvre l'importance de la photographie aérienne tous les jours sur le territoire sur lequel je travaille. Je découvre comme il est important de voir le territoire vu du ciel. И таким образом я постепенно открыл для себя, насколько по-другому мы видим мир с высоты птичьего полета, и насколько интересен и важен этот взгляд на мир. Et là, je rentre en France et je deviens photographe et non pas scientifique. И после того, как я вернулся во Францию, я решил стать фотографом, а не заниматься наукой дальше. Et pendant 10 ans, je suis un photographe qui travaille surtout sur les problèmes des gens et des animaux. И в течение 10 лет я был фотографом, который в основном фокусировался на теме отношений между животными и людьми и их сожительства. Là, vous voyez Diane Fossey, qui est une très grande scientifique qui étudiait les gorilles au Rwanda. На этой фотографии вы видите Диан Фоссе. Это очень важная для науки женщина. Она изучала гориллу в Руанде. Devant tous les pièges qu'elle avait confisqués. И это все капканы, которые она конфисковала в тот день. Et je vais vous raconter une petite histoire. Je suis invité à aller au Rwanda et ma femme avait été un accident de voiture et donc pendant 6 mois, je n'avais pas travaillé, je m'occupais du bébé qui venait de naître. И вот есть интересная история, связанная с ней. В течение полугода где-то я не работала, потому что у моей жены была серьезная травма. У нас родился ребенок, и я занималась ребенком, пытался помочь ей. Et donc, ma femme entend le coup de téléphone. Pour moi, Diane Fossey, c'était un rêve d'aller là-bas. Et ma femme me dit, c'est pas grave, vas-y, je vais me débrouiller tout seul. Et
И когда Диан Фосе пригласила меня, чтобы сфотографировать ее работу, моя жена услышала, как я разговариваю по телефону, и сказала: это не страшно, ты сделал уже достаточно много, давай поедь, и я знаю, как она для тебя важна, я отпускаю тебя. Et donc je pars au Rwanda et quand je pars, j'habite sur un bateau. Ma femme glisse, je la ramasse et je me bloque le dos complètement. Je suis parti au Rwanda avec une vertèbre déplacée et marchant vraiment très courbé. И перед тем, как уехать, я подскользнулся на своем, мы жили в то время на лодке, я подскользнулся на лодке, очень сильно ударился спиной и практически не мог ходить и выпрямиться. И поэтому я все время ходил в полусогнутом состоянии. Et j'arrive au Rwanda, je monte dans la montagne, c'était assez fait marcher à pied une demi-journée, j'avais très mal au dos. И вот я приехал в Руанду, мы очень долго поднимались в горы, где жили гориллы, и у меня очень болела спина. Et tous les jours, je vais voir les gorilles, qui est une aventure incroyable. И каждый день я ходил к гориллам и смотрел, как они живут, это было потрясающе. Parce que les gorilles, Dian Fossé avait habitué les gorilles à elle, et les gorilles n'avaient pas peur de l'homme. Потому что так как Диан Фосе жила с ними очень давно, они все ее знали и не боялись ее, и поэтому они не боялись людей. Et donc, c'est incroyable de voir. Là, par exemple, c'est une photo que j'ai faite au grand angle. Ce petit gorille, il est à 1 mètre de moi. Вот, например, эту фотографию я сделала широким углом, то, что называется объективом, и в этот момент эта горилла была меньше, чем в метре от меня. Et là, je suis très, très ému parce que c'est la première fois que je vois un animal sauvage qui m'accepte en tant qu'homme. Для меня это очень тронуло глубоко, потому что это было впервые в моей жизни, когда дикие животные приняли меня, человека, к себе. Parce que pour tous les animaux sauvages de la planète, l'homme est un criminel en liberté. Потому что практически для всех диких животных на этой планете человек — это скорее бандит или криминал. Et tous les animaux sauvages ont peur de l'homme. И все они boятся человека. Et il y a une femelle, et j'avais toujours très très mal au dos, et il y a le mâle dominant qui s'en va, et il y a un petit mâle qui me fait une énorme parade d'intimidation. И у меня все еще болела спина, я вам напоминаю. И в какой-то момент, значит, одна из молодых горилл начала ко мне проявлять признаки внимания. Alors il pousse des cris terribles, il casse des branches et il tourne autour de moi. Ходил вокруг меня, там ломал какие-то ветки, и так далее. Ça pèse près de 200 kilos quand même. Hein. Но вы должны понимать, что 200 килограмм вот в этом Et животном. d'un seul coup, il me donne un grand coup dans le dos et il remet ma vertèbre en place. И в какой-то момент он ударил меня по-дружески по спине, и в этот момент позвоночник встал на свое место. C'est une histoire vraie. Hein. Это настоящая история, я ее не придумал. Donc en 92, il y a la grande conférence de Rio, qui est la première COP, la première fois où tous les présidents se réunissent pour parler d'environnement. В 1992 году произошла первая конференция экологическая, которая вот сейчас уже происходит практически каждый год в разных городах мира, где все страны собрались, чтобы впервые поговорить об экологии. Et je décide de faire un grand travail sur la Terre. И я в этот момент решил облететь весь мир и снять его с вертолета. En photographie aérienne, car je suis devenu un photographe spécialisé en aérien. Полностью снять весь мир с вертолета, потому что это стало к тому времени моей специализацией. Chaque photo que je fais, je dois expliquer non seulement la beauté du monde, mais surtout l'impact de l'homme sur la Terre. И в каждой фотографии, которую я делал, я хотел показать, конечно, красоту мира, но также то влияние, которое человек оказывает на Землю. Par exemple, quand vous regardez cette photo de la grande barrière de corail, например, когда вы смотрите на эту фотографию большого рифа кораллового, vous ne pouvez pas ne pas penser qu'aujourd'hui, 50% du corail de la grande barrière de corail est mort à cause du réchauffement climatique. 50%. невозможно не думать о том, что больше половины кораллов мира сегодня вымерли из-за глобального потепления. Bien sûr, le graphisme est très très important dans mon travail. Графизм занимает очень важную роль в моей работе. Vous avez l'eau bleue qui arrive un peu sur la gauche, l'eau verte qui arrive de la mer, les nuages, le sable. Синяя вода, которая подступает с правой стороны, зеленая с левой, все это посередине смешивается песком. Et vous avez un petit bateau qui vous montre l'échelle de la photo. И посередине маленькая лодка, которая дает нам возможность понять вообще размер всего. La photo vue du ciel ressemble très souvent à la photo de microscope.
И фотографии, снятые с вертолета, очень часто похожи на фотографии, то есть на вещи, которые мы можем увидеть в микроскопе. Par exemple, je vais photographier la forêt primaire. Вот, например, лес, который я снимал, C'est donc ces forêts très anciennes очень старинный, qui давний, représentent près de 70% de la biodiversité dans le monde. который до сих пор, в котором до сих пор живет около 70% биомассы мира. On estime qu'on connaît seulement 20% de la biodiversité des forêts primaires. И всего 20% из этой биомассы нам известно, людям было уже изучено людьми. Et pourtant, on en déforeste des millions d'hectares tous les ans. И при этом мы вырубаем этот лес каждый год. Et cette déforestation, souvent, c'est pour faire l'huile de palme. И вот Comme как ici- это выглядит. И мы делаем это часто для того, чтобы пальмовое масло, Comme ici à Bornéo. как на Борнео, например, в Малайзии. Et en même temps, l'huile de palme est l'huile la moins chère au monde et l'huile la plus utilisée au monde. И с другой стороны, это самое пальмовое масло, самое дешевое в мире и самое используемое по всему миру. C'est une des apports de protéines les moins chers. Таким образом можно получить очень дешевые протеины. Le graphisme, toujours, ça en Corée du Sud, Это в Южной Корее, опять же, возвращаемся к графике, к графизму. les pêcheurs qui font sécher les petites algues des sushis sur des vieux filets. Это люди сушат водоросли, да. Ça, ce sont les dattes qui sèchent. Alors quand les dattes, elles sortent des arbres, elles sont toutes jaunes, et puis en mûrissant, elles deviennent rouges. А это инжир, который сохнет, и когда их только собирают, они желтые, а потом со временем они становятся темно-красные. Ça, c'est la glace du lac Baïkal, Это Байкал, qui était un endroit extraordinaire. потрясающее место. Le lac Baïkal renferme 20% de l'eau douce du monde. В Байкале около 20% питьевой воды мира. Пресной, да, спасибо. Пресной Et воды. d'ailleurs, il y a une femme Мира, всего мира. russe extraordinaire qui a empêché qu'un pipeline de pétrole passe à côté. C'était vraiment un vrai problème. И, кстати, там рядом живет прекрасная женщина, которая не дала пайплайну быть построенным совсем рядом с этим местом. Toutes ces photos sont faites en hélicoptère. Все эти фотографии сняты с вертолета. Et ça, c'est l'eau bleue en Islande, l'eau des glaciers mélangée avec le fer. А это вода в Исландии, которая спускается с вершин и смешанная с железом. Je travaille au grand angle, ou là au téléobjectif. Cette photo, c'est 3 mètres sur 2 mètres, par exemple. Ce que je photographie fait 3 mètres sur 2 mètres. Я очень часто работаю с широким углом или с телеобъективом. Например, над этой предыдущей фотография, то, что я вижу, это 2 метра на 3 метра. Ça, c'est au Kenya, le lac Magadi. On ne voit pas Это très в bien, mais Кении, озеро Магади. il faut arrêter de faire des photos, madame, s'il vous plaît. Прекратите Parce фотографировать, que ça vous пожалуйста. envoyez du flash chaque fois. Et là, en haut, vous avez les flamants roses. Donc, c'est vraiment, ça, c'est du très grand angle. И наверху там на самом деле можно увидеть Alors, желтых и красных фламинго. Bien sûr, je photographie la Terre, mais je parle surtout de l'impact de l'homme sur la Terre. И вот я снимаю планету и каждый раз пытаюсь сказать что-то о том, как мы влияем на Землю, на которой Et живем. vous voyez, c'est tous les chemins où les éléphants vont se mettre à l'ombre. А это, например, все пути, по которым слоны идут путь слонов. Alors, quand on parle des éléphants aujourd'hui et qu'on parle de l'homme qui est un criminel en liberté, les éléphants, c'est vraiment l'exemple incroyable. И вот когда мы говорим о том, какие криминальные акты делают люди по отношению к животным, например, слонов, он один из самых сильных. Les éléphants étaient 20 millions au début du siècle dernier. В начале 20 века их было 20 миллионов. Aujourd'hui, ils sont 350 000. Сегодня их 350 тысяч. Et toutes les 20 minutes, il y a un éléphant qui est tué en Afrique. И каждые 20 минут в Африке убивают слона. Maintenant, ils sont chassés avec des armes de guerre. Их фактически военным оружием убивают. Et ils sont chassés non pas pour la viande, mais pour l'ivoire qui est vendu pour les Chinois. Не для того, чтобы их есть или ради их мяса, а для того, чтобы получить их бивни и продать их китайцам. Aujourd'hui, c'est incroyable que les scientifiques parlent de l'inexorable disparition des éléphants. И на сегодняшний день
наука говорит, что ученые говорят, что, к сожалению, скорее всего, не удастся избежать исчезновения слонов. Aujourd'hui, nous sommes 7 milliards 400 millions. У нас 7 миллиардов 400 миллионов Et nous, людей на Земле. et nous consommons la terre pour notre vie. И мы используем Землю для нашей Et nous ne нашей laissons жизни. pas de place aux animaux sauvages. И мы не оставляем никакого места для диких животных. Ça, ce sont les flamants roses à Nakuru. Это розовые фламинго в Анакуру. Quand j'ai fait cette photo, elles étaient 800 000. Когда я их фотографировал, в тот момент их было 800 тысяч. Aujourd'hui, ils sont plus que 200 000. Сегодня их 200 тысяч. Parce qu'au Kenya, le plus gros producteur de fleurs au monde. Потому что в Кении самое крупное производство цветов в мире. Toutes les fleurs que vous achetez, je suis sûr que c'est la même chose ici, que vous achetez l'hiver, les roses viennent du Kenya, viennent du Chili, viennent d'Éthiopie. Все розы, которые вы покупаете зимой, вы должны знать об этом, они практически всегда привезены из Кении, из Чили или из Эфиопии. Tous les jours, des dizaines d'avions arrivent à Amsterdam, qui est le plus grand hub du monde de fleurs. Каждый день в Амстердам прилетают десятки самолетов и перевозят цветы. Et donc tous les engrais et les pesticides ont fait qu'il n'y a plus de nourriture pour les flamants roses qui sont partis ailleurs. И вся та химия, которая обрабатывает землю, чтобы вырастить эти цветы, приводит к тому, что розовые фламинго умирают. Ça, c'est un rocher en Islande avec des fous de bassin. Quoi. Je sais pas, des fous de bassin. Tu dis des fous de bassin. А это в Исландии, я опять же, извините, не знаю, как называются Mais по-русски эти птицы. avec des problèmes, Называется фудобессон. les scientifiques На m'expliquaient чаек похоже. que les femelles, tous les parents qui veulent nourrir les petits doivent aller de plus en plus loin pour chercher la nourriture et qu'il y a beaucoup de petits qui meurent. Мне ученые объясняли, что теперь их родителям, которые пытаются своих малышей кормить, приходится лететь все дальше и дальше, чтобы найти для них еду. И очень часто, пока они возвращаются, малыши умирают. Vous connaissez tous les problèmes de la surpêche. On est en train de vider les mers. Мы все знаем прекрасно, какая есть проблема с тем, что мы опустошаем сейчас океаны. Alors les baleines, il y a plutôt des bons chiffres. Les choses sont plutôt meilleures qu'avant. С китами ситуация все-таки более оптимистичная, скорее улучшается. Alors bien sûr, photographier la Terre, c'est photographier l'homme. L'homme est partout. Ça, c'est à Ulaanbaatar. И, конечно, когда ты снимаешь землю, ты снимаешь человека, En потому что Mongolie. человек везде. Это Улан-Батор, например, в Монголии. Ulaanbaatar, c'est la ville qui a la plus grosse expansion dans les 10 dernières années. Это город, который наиболее быстро развивался в последние 10 лет. Quand j'y ai été il y a 15 ans, il y avait des vélos, pratiquement pas de voitures. Aujourd'hui, il y a des embouteillages épouvantables. 15 лет назад там не было ни одной машины, только велосипеды. А сейчас, последний раз, когда я там был, невозможно сдвинуться в пробке. Ça, c'est le plus grand bidonville du monde. Il se trouve en Équateur. Это самые крупные трущобы в мире, в экваторе. La définition du bidonville pour les Nations Unies, c'est quand vous n'avez pas d'électricité. Surtout, vous n'êtes pas propriétaire de votre territoire, il n'y a pas d'assainissement. Трущобы — это, как объясняют Объединенные Нации, это место, где вы живете, но где нет электричества и где вода абсолютно не очищается. Près de 70% des habitants du monde n'ont pas d'acte de propriété. И вы должны понимать, что всех этих людей нет права на собственность. И более 70% людей, которые живут в мире, не имеют права на собственность. Ça, ce sont les bidonvilles américains. А это, можно сказать, американские трущобы. Et là, vous comprenez très bien comment les gens vivent. La photographie aérienne, elle vous explique beaucoup de choses. И вот, глядя на эту фотографию, можно очень много сразу понять о том, как живут люди в этой стране. C'est le royaume de la voiture. Например, что это рай для машин. Et chaque fois que vous photographiez quelque chose, vous essayez de comprendre qu'est-ce qu'il y a derrière cette photo. Каждый раз, когда я снимаю, делаю фотографию, я пытаюсь понять, что стоит за этой фотографией. Quand vous photographiez, ça c'est les cimetières des avions américains. Les Américains gardent dans un endroit à Phoenix, en Arizona, tous les avions de guerre. А вот это, например, это кладбище американских самолетов, военных, истребителей и так далее, потому что в Аризоне есть специальное место, где они их все вот так вот. Ça, c'est les bombardiers qui bombardaient le Vietnam pendant la guerre. И это вот, например, те истребители, из которых летели бомбы на Вьетнам. Et quand vous pensez au budget militaire du monde chaque année,
qui est absolument incroyable. C'est 1600 milliards de dollars, le budget chaque année, ce qu'on dépense pour faire des âmes, et pour 1600 milliards de dollars. 1600 миллиардов долларов тратится каждый год на военные всякие нужды Vous в imaginez qu'on мире. pourrait, Представьте себе эту сумму. on pourrait вообще. éradiquer la pauvreté dans le monde sans problème avec cet argent. Можно было бы уже 100 раз уничтожить всю бедность по миру с этим En деньгами. permanence, quand je travaille, je fais des photos, mais j'essaye d'expliquer derrière. Я каждый раз, каждой фотографии пытаюсь что-то сказать о мире, что-то объяснить о том мире, в котором мы Ça, живем. par exemple, c'est une photo de Damas, en Syrie, juste avant la guerre. Это, например, Дамас в Сирии незадолго до начала войны. Quand vous voyez tous les satellites sur les toits, Когда вы видите все эти антенны на крышах, tous ces gens étaient connectés aux nouvelles du monde, вы et должны- donc ils ne pouvaient pas rester dans un pays où il n'y avait pas de liberté. то есть вы понимаете, что все эти люди, они принимают информацию со всего мира, и, конечно, в какой-то момент они больше не могут жить в таком закрытом обществе. Ça, c'est le passage nord-ouest avec la fonte des glaces au pôle Nord. Это Северный полюс и переезд с севера на юг. Quand vous parlez avec le pilote d'hélicoptère, Когда вы говорите с пилотом вашего eux, ils ne se вертолета, posent pas de questions sur le changement climatique. они даже не задаются Chaque вопросами année, ils le о voient. глобальном потеплении, Chaque потому что année, ils le каждый ressentent. год они видят, они это чувствуют, они это констатируют. Ça, c'était la montagne des glaces éternelles. А это вот Килиманджаро, где никогда не Килиманджаро, тают exactement. льды. Tu as traduit le Kilimandjaro avant moi. Ah, même la pollution Вечные. peut être très très belle. Даже загрязненная земля может очень красиво выглядеть. Ça, c'est с les вертолета. recherches de pétrole au Canada, ce qu'on appelle oil sand. Это вот, например, места, где ищут нефть в Канаде. Et c'est les déchets de raffinement qu'on remet dans la terre. И это отходы, которые от добычи получаются и которые в итоге сбрасываются снова в землю. Mais c'est vraiment de la merde. C'est ce На qu'il y a de самом pire. деле это дерьмо. Нет другого слова, чтобы C'est une объяснить, что pollution это. terrible. Это ужасно. Les feedlots. Это фидлоты. Quand vous allez aux États-Unis, Когда вы едете в Америку, la попадаете viande, в vous remarquerez Америку, que la viande est toujours plus sucrée et plus tendre que la viande qu'on mange, en tout cas en Europe. сразу же замечаешь, насколько слаще и более мягкое у них мясо. Parce que les animaux sont mis dans ces grands endroits où ils sont engraissés avec des hormones et du maïs pendant plusieurs mois. И надо понимать, что они добиваются этого, потому что есть специальные места, где выращивают животных, и их просто кормят на убой. C'est bien sûr pas du tout naturel. Конечно, в этом нет ничего естественного. Si vous voulez faire quelque chose pour l'environnement, il faut manger moins de viande. Если вы хоть как-то хотите помочь экологии, надо меньше есть мясо. La viande émet plus de gaz à effet de serre que le transport. Потому что L'élevage. из-за производства мяса в атмосферу выходит больше СО2, чем все транспорты мира. Ça, bien sûr, quand vous travaillez sur le monde, vous êtes intéressé par les problèmes des réfugiés, c'est un problème qui nous passionne. Конечно, тема беженцев для меня одна из центральных, учитывая, особенно в мире, в котором мы живем сейчас. Ça, c'est le plus grand camp de réfugiés au monde, 470 000 personnes. Это самый большой лагерь беженцев в мире, 470 тысяч человек. Il s'appelle Dadaab. Он называется Дадаб. Je suis sûr que personne ne sait où c'est. Я уверен, что никто из вас не знает, где он находится. Il se trouve au Kenya, à la frontière de la Somalie. Он находится в Кении, на границе с Сомали. L'agriculture, et bien sûr pour moi, l'agriculture de surtout ce qu'on appelle les agriculteurs de subsistance. Сельское хозяйство – одна из центральных тем для меня. Особенно люди, которые зарабатывают сами этим на жизнь традиционными методами. Quand vous voyez cette photo, vous comprenez très bien le travail et comment ces personnes amènent de l'eau à la main quotidiennement, tous les jours. Глядя на эту фотографию, можно понять, как каждый день эти люди носят воду на свои поля каждый день. Ce travail sur la terre vue du ciel, c'est un travail qui m'a complètement transformé. Вся эта работа, сделанная с вертолета, она меня полностью изменила. On va en parler tout à l'heure, ça c'est le travail dans les champs qui est souvent fait par ce qu'on appelle les intouchables en Inde. Ils sont 170 millions, ce sont les gens les plus pauvres du monde. А это, например, неприкасаемая каста неприкасаемых в Индии. Это фактически, можно сказать, самые бедные люди в мире. Ça c'est à Tombouctou, un В endroit Томбукту. où on ne peut plus aller maintenant du tout. Сейчас туда, к сожалению, невозможно попасть. J'adore cette photo parce qu'en plein désert,
avec un peu d'engrais végétal et un peu d'eau, on peut faire pousser n'importe quoi. Мне очень нравится эта фотография, потому что она демонстрирует, как посреди пустыни, немножко постаравшись и используя немного воды, можно вырастить что угодно. Ça, c'est une photo que j'ai faite en Côte d'Ivoire. Это слоновая кость. J'adore la position qu'a pris l'ouvrier là. Quand il a vu que je faisais des photos, il s'est lui-même positionné, il a pris vraiment une position magnifique. Когда этот молодой человек увидел, что я его фотографирую, он сам принял эту позу, я его ни о чем не просил. Alors ça, ce n'est pas des choux-fleurs, c'est du coton. Да, это не брокколи, это хлопок. C'est du coton, et ce coton qui est bio, qui est organique, qui est ramassé à la main. И это хлопок, который собирают вручную, который полностью собирается естественным образом. Est plus cher que le coton américain, qui est fait avec des subventions, ramassé avec des machines. Donc le coton américain qui est en rue en Côte d'Ivoire est moins cher que ce coton africain ramassé à la main. Он стоит дороже, чем американский хлопок, который привозят из Америки, который субсидируется государством, и поэтому его сложно продать. Tous les pays riches subventionnent leur agriculture. Все богатые страны дают субсидию для своего сельского хозяйства. La même chose au Kenya avec le maïs. То же самое в Кении с кукурузой. Alors, le livre sort en l'an 2000. В 2000 году вышла моя книга. Et le livre est devenu un énorme succès. И она стала сумасшедшим успехом. En particulier parce qu'on invente les expositions dans la rue. Частично, наверное, потому что мы придумали доступные всем уличные выставки. J'avais envie de montrer mes photos d'une façon gratuite pour tout le monde. Мне хотелось бесплатно показать свои фотографии для всех, всем. Donc le livre n'est pas cher. Поэтому книга стоила недорого. Et on fait des expositions partout. И мы делали вот такие выставки по всему миру. À gauche, c'est à Dhaka, au Bangladesh. Слева это в Даке, в Бангладеше. Et à droite, c'est au Brésil. А справа это в Бразилии. Alors je continue à faire des photos. Ну вот так я продолжала снимать Et je мир continue à filmer. и снимать его на фотоаппарат Ça, и c'est на un film. камеру. On est en train de faire un film. On vient de finir un film sur le Maroc. Вот сейчас, например, последний мой фильм, это фильм про Марокко. Donc l'opérateur est à l'intérieur et je lui dis, il s'appelle Bruno, c'est un de mes amis très proches. Оператор, вот он находится, чтобы вы понимали, как это делается, он находится внутри, и это один очень мой близкий друг. Et alors le problème, c'est qu'on doit se poser tout le temps parce qu'il y a souvent des mouches qui se mettent sur l'objectif. А камера находится под вертолетом, и нам очень часто приходится садиться, потому что ее надо чистить, и на нее садятся мухи. L'hélicoptère, c'est un moyen formidable pour travailler, mais c'est aussi un moyen qui peut être dangereux de temps en temps. Вертолет — это, конечно, прекрасный способ для того, чтобы снимать и работать, но также он может быть достаточно опасным. Un jour, on a eu ce problème-là, et c'est un miracle qu'on soit encore en vie. Вот один раз это вот реально и мы чуть не умерли, и это даже чудо, что мы до сих пор Ça se passait à Katrina, aux États-Unis, pendant les inondations. Это было после урагана Катрина в Америке. Et on était tellement contents d'être en vie, on était ivres de joie. Мы были настолько счастливы, что мы выжили, мы, можно сказать, были опьянены своим счастьем. Et quand on m'a amené à l'hôpital, je voulais boire du vin. И когда меня привезли в госпиталь, единственное, что я хотел, это было выпить вина. J'étais loin de tout, j'étais loin de ma famille, loin de mes amis, et c'était très important de boire du vin. Les Américains m'ont donné une piqûre pour m'endormir parce qu'il paraît que je hurlais, je veux du vin, je veux du vin. Я был далеко от своей страны, от своей культуры, от своих близких, и для меня все, что вино, это было вот все то, что мне близко и дорого. И им пришлось меня усыпить, потому что я орал: хочу вина, хочу вина. Et alors là, je rencontre Luc Besson, et avec Luc Besson, nous décidons de faire un film qui s'appelle Home. После этого я познакомился с Люком Бессоном, и мы вместе решили сделать мой первый фильм «Дом». C'est vrai que quand j'avais fait La Terre vue du ciel, quand je faisais ces photos, la voix des hommes me manquait. Но с другой стороны, когда я делала все эти фотографии, когда я снимала с вертолета, мне не хватало голосов людей. Il me manquait d'écouter le cœur des gens. Мне хотелось услышать, что у них в сердцах. Et l'idée de faire Human vient d'une rencontre que j'ai faite dans un petit village comme ça, ce qu'on appelle ces agriculteurs de subsistance, les gens qui ne vendent rien, les gens qui uniquement travaillent la terre tous les jours comme un sacrifice quotidien, uniquement pour nourrir leurs enfants.
И идея моего последнего фильма «Человек», она пришла мне на самом деле после встречи вот с людьми вот из этого села, где фактически люди ничего не продают, они просто выживают, занимаясь сельским хозяйством и, я не знаю, там, сажая какие-то вещи и собирая овощи. Et donc, je passe 3 jours dans un petit village comme ça dans les années 90 et ça me donne l'idée, d'après mon travail sur la Terre du ciel, d'aller interroger tous les gens qui vivaient sous mes photos. У нас сломался вертолет, и я провел 3 дня в этом маленьком поселении, прожив с этими людьми где-то в 90-е годы, и мне пришла идея услышать все эти истории и сделать большую выставку на основе этих историй. Et depuis l'an 2000, j'avais envoyé des équipes autour du monde poser à tout le monde les mêmes questions sur le sens de la vie. И начиная с 2000 года я набрал команду, которая ездила по всему миру и задавала людям одни и те же вопросы о жизни и о смысле жизни. Et c'est vrai que ce travail est devenu aujourd'hui fondamental dans ce qu'on fait tous les jours, mais surtout, ça a été beaucoup plus fort que ce que je pensais. И это правда, что эта выставка, эта работа над этой выставкой, она стала основополагающей всему тому, что произошло после этого в моей жизни, в моей работе, и потому что то, что мы собрали, те истории, которые мы собрали, оказались в 1000 раз сильнее, чем все, что я мог себе Donc, nous представить. décidons de faire Human. Мы решили делать On va vous «Человек». passer un petit film maintenant. Мы вам покажем небольшой фильм, Anastasia va pouvoir le «Человек». traduire, que c'est elle qui a écrit le texte. Я попробую перевести в прямом эфире, но не гарантирую идеальный перевод. Je ne suis qu'un homme parmi 7 milliards d'autres. Я всего лишь человек среди 7 миллиардов людей. Depuis près de 40 ans, Последние je 40 photographie лет notre planète pour essayer de comprendre я, la Terre sur я laquelle je vis. снимаю мир, чтобы понять мир, в Alors котором que я живу. l'humanité progresse, j'ai le sentiment qu'on vit toujours dans un monde à Несмотря deux на то, что vitesses. человечество Plongé dans прогрессирует, les inégalités, мне кажется, что мы déchiré живем в par тех les же guerres. проблемах. On У n'arrive нас toujours pas à vivre та же ensemble. бедность, та же ненависть. Мы никак не можем жить вместе. Aujourd'hui, naïvement, Сегодня, comme un enfant pourrait le наивно, faire, как j'ai envie de ребенок, poser une question. мне хочется задать вопрос. Pourquoi? Почему? Pourquoi de génération en Почему из génération поколения в поколение reproduit-on les mêmes мы erreurs? повторяем одни и те же ошибки? Ce n'est pas dans les chiffres et les Я statistiques не que в je cherche une цифрах, не в réponse, статистике решил искать mais dans ответ, l'homme. но в человеке. Pour moi qui photographie la planète, Для меня, c'est кто dans les фотографирует visages, мир les в последнее regards, les время, paroles, это в que je vois лицах. aujourd'hui une façon forte de Я plonger вижу dans теперь l'âme des в hommes. лицах и в судьбах самый сильный способ понять Un человека proverbe и dit его que душу. les yeux sont le miroir de l'âme, je le crois. Говорят, Car il что n'y a rien de plus fort que quelqu'un qui глаза te зеркало regarde droit dans души. les И yeux я в это et верю, qui t'ouvre потому son что нет cœur. ничего сильнее, чем человек, который смотрит тебе в Chaque глаза rencontre te fait и говорит avancer. тебе о Chaque главном. histoire est unique. Каждая история делает En me тебя plongeant dans celle des лучше. autres, j'avais envie Каждая de история comprendre. уникальна. Avons-nous tous la Мне même хотелось soif d'amour, понять, de liberté et de все ли мы reconnaissance? желаем той Dans un же monde tiraillé entre la любви, tradition et la свободы, modernité, признания. nos besoins immuables sont-ils partout les mêmes? Наши Et au fond, нужды qu'est-ce qu'un одинаковы ли être они humain повсюду? aujourd'hui? Quel est le sens И de в sa vie? глубине души. Какой смысл Nos всего différences этого? sont-elles si grandes? Ne Настолько ли partage-t-on pas мы plus de valeur qu'on ne le отличаемся? croit? Нет, Et не, si не oui, больше ли у нас Pourquoi est-ce toujours общего, si чем мы difficile думаем? de se comprendre? А если это так, то почему нам так тяжело понять друг друга? J'avais envie de poser toutes ces questions. Мне parler хотелось задать d'humanité. все эти вопросы. Un Понять pari fou, человечество. utopiste. Сумасшедшая поэзия. Avec mes équipes, Утопия. nous l'avons pris avec beaucoup d'humilité. С моей командой мы подошли к Pendant этому 2 ans, скромно. nous avons parcouru В течение 65 2 pays, лет мы filmé la ездили по nature всему et миру, в l'espace que l'homme a 65 créé, стран, и снимали fait plus людей de 2000 и природу. interviews Мы сделали pour 2000 aller à la интервью, rencontre des autres, чтобы познакомиться Ceux с dont on parle, другими, et surtout с ceux теми, dont on ne о parle ком мы jamais, говорим, и ceux qui главное, pour с теми, la о ком мы première fois никогда не говорим, racontaient leur vie. с теми, кто впервые рассказывал о J'ai voulu своей extraire жизни. les hommes de leur environnement, Я ne хотел garder que les убрать visages et la parole. людей из всех их контекстов их жизни, сконцентрироваться Imaginez на un их film глазах и на их où la словах. force des mots résonne sur la beauté du monde. Придумать фильм, где Proposer un сила voyage à слов travers des будет paysages, mais резонировать surtout à силой travers des картинки. histoires humaines. Предложить путешествие через пейзажи, но главное Dans через Human, людские il n'y истории. a pas de commentaires. J'ai laissé В la моем parole фильме brute. «Human» нет комментариев. Есть только слова En людей. mettant au cœur du film
les maux de l'humanité, и поставил la pauvreté, слова la людей guerre, в самое сердце l'immigration, фильма. l'homophobie. J'ai fait des choix engagés, Любовь, politiques. война, иммиграция. Mais les Конечно, hommes m'ont это aussi фильм parlé de tout, ангажированный. de leur difficulté люди de говорили grandir со comme de мной обо l'amour ou du всем. bonheur. И о своем Et c'est детстве, la и о richesse de любви, toutes ces и о paroles мечтах. humaines qui И fait le cœur de Все Human. это делает фильм таким. Все это в сердце фильма человека. Voilà, alors on a fait le film qui est en train de passer en ce moment dans le cinéma. Вот это наш фильм, который, кстати, сейчас показывают в Le кинотеатре directeur Москва. du cinéma veut organiser une autre projection. Donc, И владелец кинотеатра сказал, что он хочет сделать еще один показ alors, on va бесплатно. vous montrer encore. Attendez. Alors, éteins la lumière. Еще не все. Vous en avez marre là, vous Выключите свет. Что-то последнее Ян хочет вам Voilà. показать. On va vous montrer maintenant 2 interviews d'Human. Tu vas pouvoir les traduire, le président. Comment tu veux faire? Non, tu veux pas traduire? Qui veut traduire les légendes? Il y a Потому quelqu'un? что есть два куска интервью, которые Ян хотел бы вам показать. Если Viens, кто-то tu хочет veux venir? перевести. Viens. Tu vas traduire ce que va dire le président uruguayen. Вот, On va- если on вы va можете montrer- помочь перевести президента Уругвая. Vous allez faire ça à 2, comme ça vous pourrez parler à 2. Voilà. Ça, c'est l'interview du président de la République d'Uruguay. C'est le président d'Uruguay qui va vous raconter sa vision du monde. C'est bien de le faire à 2 comme ça. Pero no ahora por ser presidente. Не важно, что я президент. Esto lo pensamos mucho, Я pasamos очень долго думал об этом. más de 10 años de Я soledad en провел el более calabozo 10 лет один в камере. y tuvimos У tiempo, меня было достаточно tuvimos 7 времени. años sin leer un Я libro провел 7 лет, не y открывая ни tuvimos одной mucho tiempo para книги. pensar. И это Y descubrimos мне оставило время подумать. И вот что я O открыл. logras ser feliz con poco Чтобы быть счастливым, нужно y немного liviano de вещей. equipaje, porque la felicidad está dentro Достаточно tuyo, малого для того, чтобы почувствовать себя счастливым. o no logras nada. Иначе вы ни к чему не придете. Esto no es una apología de la pobreza, esto es una Я никогда не apología de la прощу бедность. sobriedad. Никогда не прощу существование бедности. Pero como hemos inventado una sociedad de Что мы- consumo, К чему consumista, мы пришли? К обществу потребления. y la economía tiene que crecer, Это постоянно porque si no растет crece es una tragedia. и превращается в драму уже. Inventamos una montaña Мы de как будто бы consumo идем superfluo, в y hay que гору, tirar y переполненные vivir сами comprando по y себе. tirando. Нам нужно все время Y lo que покупать, estamos покупать gastando es без tiempo de остановки. vida. И Porque cuando yo compro algo, когда вы покупаете вещь, o tú, это не то, что no lo вы compras con покупаете, plata, но вы платите не lo деньгами, compras вы con el платите tiempo de vida временем que своей жизни, tuviste que которое вы gastar тратили para для tener того, esa чтобы plata. заработать эти деньги. Pero con esta diferencia. La única cosa que no se puede comprar es la vida. Жизнь — это то, что La нельзя vida se купить. gasta. Y es miserable gastar Жизнь la проходит, vida и ее нельзя тратить para просто perder так. libertad. Нельзя тратить всю свою жизнь для того, чтобы потерять свободу. Постоянно теряя свободу. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Alors, Спасибо большое. alors, on va pas vous imposer ça trop longtemps, mais là, il y a quelqu'un que j'aime beaucoup, qui est ce qu'une femme qu'on appelle les intouchables. Это другой кусок интервью, который мне очень-очень... Ils sont 160 millions en Russie, en Inde. Это женщина из касты неприкасаемых, их 160 миллионов. Quand on dit qu'ils sont intouchables, ils sont vraiment intouchables, on ne peut pas les toucher. Их называют неприкасаемыми именно потому, что другие люди даже не хотят к ним C'est vraiment les gens касаться. les plus pauvres du monde. Это самые бедные люди в мире. Et on a fait des interviews d'eux absolument incroyables. Мы сделали сильнейшее интервью среди этих людей. J'avais vu un article dans un journal où dans ce village, les gens l'hiver vont chercher les graines que les rats se mettent en réserve pour l'hiver. Я прочитала в одном журнале статью, где рассказывали, что некоторые из этих людей зимой им настолько нечего есть, что они идут и ищут в норах, крысиных норах, запасы, которые крысы делают на зиму. Et donc ces femmes qui n'ont jamais parlé devant une caméra,
И вот эти женщины, которые никогда в жизни не видели À la камеру, fin de l'interview, on lui demande est-ce qu'elle a un message pour l'humanité, pour les politiques. мы спросили у нее, есть ли у вас какое-то послание, которое вы хотели бы Et- оставить человечеству и политикам. Et elle se lâche complètement et elle envoie ce message. Et j'étais très content parce que ce message a été montré aux Nations Unies devant tous les présidents à la dernière réunion en septembre. И вот вы сейчас услышите ее послание, очень сильное, очень откровенное. И я очень рад, потому что ее послание также услышали все президенты мира в Объединенных Нациях, когда мы сделали там премьеру фильма. Лидеры мира, помогите нам иметь нормальную жизнь. Мы умираем от голода. Все это из-за политиков. Нам не в чем ходить, у нас нет одежды. Не на чем спать, нечего есть. Мы умираем. Что с нами будет завтра? Кто скажет, что мы будем есть? Мои дети умирают. Мне негде жить. У меня даже нет кусочка земли. Я путешествую из села в село, пытаюсь работать на чужих полях. И все это зачем? Сегодня мы едим, завтра мы ничего, у нас нечего есть. Но никто нас не слушает. Правительству все равно. Их не интересуют наши проблемы. Все эти люди не думают о бедных. Они думают только о себе. Правительство должно... Им надо бы прийти к нам сюда и увидеть, как выглядят наши дома. Чтобы они увидели, что мы едим. Хлеб, немножко соли, немножко перца. Мы живем в нищете. У нас ничего нет. Ничего нет. Кто нам поможет? Политики? C'est vraiment quand on a beaucoup pleuré en regardant ces interviews qui arrivaient. Слушая все эти интервью, мы, конечно, много плакали. Quand le film est sorti, on s'est demandé ce qu'on allait faire comme film derrière. И когда фильм вышел, мы долго думали о том, что же за фильм будет следующим, какой фильм мы хотели бы сделать Et avec следующим. Anastasia, on a décidé de faire un film sur les femmes. И вместе с Яном мы решили посвятить наш следующий фильм женщинам. Et Anastasia va vous expliquer pourquoi. И в двух словах я объясню вам, почему. Потому что, на самом деле, когда мы снимали интервью Хьюмана, это было поразительно, насколько женский взгляд на мир отличается от мужского, и насколько, с другой стороны, мы чувствовали, что женщины готовы взять слово и хотели использовать этот момент, который у них был, чтобы сказать, что у них на душе, как вот эта женщина из Индии, чтобы поделиться самым сокровенным, что не было еще так, может быть, 5-10 лет назад, когда мы делали выставку. Женщины намного больше сомневались, боялись и так далее. Но сейчас женщины готовы сказать то, что они хотят сказать, то, что им наболело. И мы с Яном верим в то, что в мире завтрашнем, потому что очень много разных вопросов, с которыми мы сталкиваемся, политических, экономических, экологических, про которые говорил Ян, и непонятно пока, куда мы все движемся. Так вот, нам кажется, что, прислушиваясь к женщинам, может быть, мы могли бы найти другой путь. По крайней мере, почему не попробовать? On va vous montrer un tout petit teaser et après on va allumer la lumière pour Мы покажем вам первый наш трейлер, а потом включим свет, и вы можете задать свои вопросы. процентов самых бедных людей в мире – это женщины. Женщины отдают 90% своего заработка своей семье, мужчины 30-40%. 200 миллионов женщин делают обрезание в мире каждый год. Одна женщина из 3 в течение своей жизни переживает насилие.
необразованных людей 900 миллионов женщин. 900 миллионов людей необразованных, извините. Среди них 2/3 это женщины. В странах, где у женщин есть такие же шансы на образование, как у мужчин, их результаты лучше. 10% президентов стран женщины. Сегодня женщины имеют право, избирательные права практически во всех странах мира. В странах, где соблюдается равенство между мужчинами и женщинами, самый высокий уровень счастья среди людей. Какое место для женщин в завтрашнем мире? Alors, voilà le film qu'on prépare Вот фильм, над которым мы работаем сейчас. avec Anastasia qui est venue ici préparer des interviews des femmes. И мы также очень хотим снимать в Беларуси, и вот мы параллельно используем наше здесь присутствие, чтобы найти героинь, людей, которые нам помогут. On est à votre disposition pour échanger. И мы будем рады ответить на ваши вопросы. Вопрос такой. Я знаю, что вы не политик, но все-таки эти идеи, они встречают сопротивление. Как вы относитесь к политике мультикультурализма? И многие современные политики считают, что она потерпела крах, что она не имеет перспективы. Nous vivons en démocratie, Мы живем в демократии, en tout cas dans mon pays, по крайней мере, в моей стране. et que moi, quand je fais mes films, je fais de la politique à ma façon. И когда я делаю свои фильмы, можно сказать, что я занимаюсь политикой, но по-своему. On m'a souvent demandé pourquoi je ne faisais pas de politique, que je ne serais pas capable de le faire. И меня часто спрашивают, почему я не занимаюсь политикой. Я думаю, что я на это абсолютно не способен. C'est pas parce qu'on est un bon photographe, un bon réalisateur qu'on peut faire de la politique. Недостаточно быть хорошим фотографом или режиссером, чтобы быть хорошим политиком. Et vraiment, je pense que ce film, c'est un film de politique. Но для меня этот фильм — это политический фильм. On parle des réfugiés, Мы говорим о беженцах, on parle de l'homophobie, говорим о on гомофобии, parle pourquoi est-ce qu'on fait la guerre, почему мы pourquoi est-ce qu'on n'arrive продолжаем pas à войны, pardonner. почему мы не можем Bien прощать. sûr, je n'amène pas de solution. Конечно, у меня нет ответов на On все a эти chacun en soi вопросы. la solution. Каждый должен искать Mais c'est ответы. un film, j'espère, qui donne envie d'aimer plus les autres. Но я надеюсь, что, по крайней мере, мой фильм дает людям желание больше любить окружающих Et envie d'agir. и что-то делать. Vous avez vu les chiffres là qui sont sur les femmes. Вы видели цифры, например, которые касаются женщин. Et moi, je ne m'étais pas rendu compte, avant d'avoir commencé à travailler ce film, de comment les femmes sont... Voilà, être une femme dans ce monde d'hommes est quelque chose de difficile. И я, например, до того, как мы начали работать над фильмом, не осознавала, до какой степени сложно быть женщиной до сих пор, до сегодняшнего дня в этом мужском мире. Et le fait d'avoir déjà commencé à interroger des centaines de femmes, pas moi, l'équipe d'Anastasia, И благодаря тому, что вот мы уже сняли сотни интервью по всему миру, ну, мы, вся наша команда, m'a déjà fait changer oui, j'ai changé sur ma façon de penser sur ma mère,
sur ma sœur, sur ma femme. изменила мой взгляд и то, как я отношусь к своей матери, к своей жене, полностью изменила мое к ним отношение. Si moi je change, ça peut peut-être changer les autres. И если я могу измениться, может, и другие смогут. Et on fait aussi du cinéma pour soi, parce que ça nous passionne et que ça nous intéresse. И, конечно, мы делаем кино в первую очередь и для себя, потому что это наша J'adore mon métier. страсть, мне это интересно. Я обожаю свою J'adore ce que профессию. je fais. Я обожаю то, что я делаю. J'ai une chance incroyable de faire ce travail. Это такая удача, иметь возможность это делать. Спасибо. Alors, sur le multiculturalisme, je vais laisser Anastasia en parler. Mais toi, tu es réalisatrice avec moi. Non, non, c'est pour toi aussi. Anastasia va vous répondre sur le multiculturalisme. Je sais, mais je ne sais pas répondre. Donc У него нет ответа на вопрос про мультикультурализм, поэтому он предлагает ответить мне, поэтому, извините, я буду отвечать за Ян. Je parle surtout de vivre ensemble, c'est accepter la culture des autres, bien sûr. Для меня в любом случае жить вместе — это принимать другие культуры и других людей. Bien sûr, je suis la musique. Moi, la musique qui est faite par Armand Amar est la musique du monde entier. Например, даже в нашей музыке, даже в музыке это собраны люди и культуры всего мира. Voilà. Mais c'est vrai qu'aujourd'hui, je suis engagé sur des combats, peut-être, par exemple, sur les réfugiés. C'est un sujet qui me passionne. Например, для меня лично вот вопрос беженцев, он очень, очень важный. Поэтому я пытаюсь делать, что я могу. Je pense qu'on va être submergé en Europe par les réfugiés qui arrivent d'Afrique et d'Asie. Мне кажется, что это неизбежно. Nous vivons seulement maintenant que le début de quelque chose. То, что происходит сейчас с беженцами, это только начало. Мы должны понять, что ситуация будет усложняться, и усложняться их будет все больше. Это надо понимать. Moi, je vis dans le pays, le 6e pays le plus riche du monde. Я живу в шестой самой по богатству стране. Même si c'est très bien, les Français ont tendance à se plaindre tout le temps. Хоть мы, французы, все время жалуемся. Voilà, je sais que je vis dans un pays riche et que je dois apprendre à partager. Я знаю, что я живу в богатой стране и что надо учиться делиться. Как говорил герой Ярослава Гашека, бравый солдат Швейк, осмелюсь доложить, что предлагаю один из, мне кажется, самых сильных, возможно, эпизодов для вашего будущего фильма «Woman». И взял я этот эпизод у Светланы Александровны, которую я стал более внимательно перечитывать в последнее время. Этот эпизод – это последний очерк из книги «Последние свидетели». Это рассказы детей, подростков, выживших после Второй мировой войны, или как она у нас называется, Великой Отечественной. В самом последнем очерке книги «Последние свидетели», посвященном семье героя Советского Союза, пограничника и партизана, диверсанта, чекиста Бринского, две дочки рассказывают о своей судьбе, как они выжили первые дни после войны и что с ними произошло дальше. Вот послушайте. Только началась война, этих двух детей с матерью двух девочек погрузили в поезд, сжали плотно друг к другу, и на этот поезд нападали фашистские самолеты. Во время одного из нападений девочка была прижата к взрослой женщине, которая превратилась в мертвеца. Она была мертвая, и кровь этой женщины от ран текла по этой девочке. А во время бомбежек поезд останавливался, и людям приказывали рассредоточиться по полям. Они выбегали из вагона, разбегались по полям, а когда бомбежка заканчивалась, они опять соединялись, заходили в вагон. Одна девочка была так напугана из семьи этого героя этого очерка, что она не успела выбежать, когда поезд тронулся. И в конце концов поезд поехал, и она бежала за вагоном. А мама девочки уже, естественно, не имела возможности остановить этот поезд. И она просто обезумела от горя. Тогда какой-то солдат оттолкнул маму
выпрыгнул на землю из движущего поезда, подхватил девочку и забросил ее в вагон, и сам запрыгнул в вагон. Девочка 10-летняя в 10 лет за несколько часов посидела, и она осталась седой на всю жизнь. Именно из-за этого переживания. Поэтому я считаю, Светлана Александровна разрешит вам использовать этот эпизод в своем фильме «Woman». Merci beaucoup si cette personne est encore en vie. Et si on peut Если она еще жива, и если мы могли бы с ней поговорить, Oui, mais justement. мы были бы счастливы, конечно. Герои ваших фильмов, несмотря на то, что они принадлежат к разным цивилизациям, к разным социальным слоям, к разным странам, наверное, прекрасно бы поняли друг друга. Во всяком случае, они говорят об одном и том же. Ну, я просто хочу вспомнить одну нашумевшую книгу. Был такой политолог Сэмюэль Хантингтон, который написал книгу, называлась «Столкновение цивилизаций». Сейчас это столкновение цивилизаций, она давно уже написана, но сейчас это его, вот то, что он описывал, это столкновение цивилизаций разных, вот, мусульманской, христианской и так далее и тому подобное. Значит, ну, мы на его очень чувствуем сейчас, в том числе и в вашей стране, террористические акты и прочее такое. Вот вы объехали весь мир, вы это столкновение цивилизаций чувствовали или нет? À travers mon expérience, Если говорить лично о моем опыте, je suis tellement étonné que tout le monde se ressemble aujourd'hui. для меня скорее наоборот. Мне кажется, что все люди одинаковые. Tous les aéroports du monde se ressemblent. И все похоже сейчас. Все аэропорты похожи. Ces énormes magasins qui vendent Громадные tous магазины la même продают chose. одно и то же по всему миру. J'ai vraiment tous les adolescents portent les mêmes chaussures, les mêmes Молодежь t-shirts, ходит одета одинаково, jouent покупает les все то mêmes же самое, играет в те же ils ont les самые mêmes игры. téléphones. У них те же телефоны. Je crois que tout ça est en train de se rassembler. Мне кажется, что наоборот, все становится очень Et одинаково. l'histoire des attentats qu'on vit en France, ce monde musulman, c'est un monde qui souffre, c'est un monde qu'on a sans doute méprisé. И с другой стороны, когда мы говорим о террористических атаках во Франции, надо говорить о мусульманском мире, который тоже очень страдает, и который, может быть, слишком долго мы не отдавали ему достаточного внимания. Voilà, je pense que c'est malheureusement ce fossé entre les très très pauvres et les très très riches. И образовалась очень большая также разница между очень бедными и очень богатыми. Exploité comme toujours par les religions. И, конечно, религиозная также. Les attentats qu'on a en France, c'est extrêmement peu de personnes. В итоге, когда вы думаете даже о тех террористических атаках во Франции, это касается совсем маленькое количество людей. 100 personnes ou 200 personnes 100, может быть, 200 человек, prêts à mourir которые готовы умереть. déstabilisent un pays de 60 millions d'habitants. И они, да, могут дестабилизировать страну Voilà, 60 миллионов человек. C'est quelque chose que personne n'avait prévu. Кто мог это предугадать? C'est terrorisme, voilà. Et bien sûr que je n'ai pas la solution. То есть вы все-таки считаете, что это не главная доминанта нашего мира, и что все-таки люди могут объединиться, договориться и создать какое-то единство? Bien sûr, j'en suis certain. Я уверен в этом. Bien sûr. Вы мне немного напомнили героев Жюля Верна, и, возможно, какое-то влияние на вас оказал этот писатель. Спасибо. Alors, Jules Verne, c'est drôle parce que c'est la première fois qu'on me pose ces questions. Мне впервые задают этот вопрос по поводу Жюля Верна. Moi, j'étais très très mauvais à l'école. Я очень плохо учился в J'ai школе. été renvoyé de toutes les écoles. Меня выгнали из массы школ, Mais je lisais énormément dans mon lit le soir, но я очень много читал. souvent avec une lampe de poche. Часто в своей кровати Et bien sûr вечером. que je lisais Jules Verne. И я читал Жюля Верна, конечно. Voilà. Michel Strogoff, toutes ces histoires. Et alors pour les problèmes des catastrophes, По поводу катастроф и так далее. on est quand même, quand je suis né, Когда я родился, nous étions 2 milliards. нас было 2 миллиарда на Земле. Aujourd'hui, Сейчас, dans ma vie d'homme, j'ai vu la population du monde se tripler. в течение просто моей жизни, население планеты увеличилось в 3 раза. Et on vit dans un monde, quoi qu'on dise, И что бы мы ни говорили, мы живем в мире, avec beaucoup moins de guerres в qu'avant. котором на самом деле меньше конфликтов, меньше войн, чем раньше.
voilà, j'ai pas. On vit ça prend du temps de s'améliorer. Но это правда, что чтобы улучшаться, нам нужно много времени. Это Le длительный problème, процесс. c'est que les grandes catastrophes qui vont arriver sont écologistes. И на самом деле основные катастрофы, которые наступят, они будут связаны с экологией. On n'en prend absolument pas conscience. И мы не хотим это понимать, On это vit dans un видеть. déni collectif. Мы живем в отрицании. Et le changement climatique И глобальное qui est потепление, prévu которое уже все знают, что оно происходит. pratiquement par tous les scientifiques, Все ученые об этом ce говорят. monde inconnu Это, приведет нас в мир, который мы не знаем. me fait bien plus peur. Но я боюсь того, что Que de guerre. произойдет. Намного больше, чем войн. Et on est incapable d'arrêter ce système de civilisation И при этом мы ничего не можем сделать, Basé чтобы sur la остановить эту croissance, цивилизацию, basé sur которая la croissance. основывается на развитии, Et on est en train d'épuiser les ressources de la Terre, и на том, что мы используем de все changer ресурсы notre Земли, climat. и которая меняет наш Et климат. c'est le climat, c'est ce climat tempéré Ведь qui a хотя fait notre благодаря именно civilisation. этому климату мы и живем на этой земле. C'est ça qui nous И он permet, создал нашу c'est ça qui цивилизацию. a fait que notre agriculture, notre façon de vivre. Благодаря Et фактически on en этому est климату мы absolument можем pas заниматься conscient. сельским хозяйством Voilà. и всем остальным, и Dans- вообще питаться. dans И un мы monde- этого не понимаем. Dans un monde avec beaucoup plus de cyclones. Mais c'est un monde inconnu dans lequel on va. Hein. В этом завтрашнем мире будет намного больше Et циклонов, si on намного больше écoute les катастроф. scientifiques, quand même, И мы не знаем, как les это будет. scientifiques, quand même, dans un article dans le journal Nature, qui est le plus grand journal В scientifique au monde, журнале Nature одни из самых серьезных ученых мира недавно написали, 2000 scientifiques их было 2000 ученых ont работали signé un вместе, article и они написали sur la статью 6e вместе extinction de la vie sur Terre. о том, что скоро грядет 6-е исчезновение всех C'est même видов жизни на Земле. incroyable ce qu'ils disent. Это C'est потрясающе даже подумать, что inimaginable, c'est они об plus этом fort que говорят. notre imagination. Даже Et невозможно pourtant, c'est ce que les представить себе. scientifiques écrivent. Но при этом они говорят, что это Et, вполне возможно. et comme on n'a pas произойдет. d'autre système de changer notre vie, voilà, on continue à. Но так как мы не знаем, как мы можем жить по-другому, мы Ça продолжаем me fait жить beaucoup так. plus peur que les catastrophes dues à l'homme. И это меня пугает намного больше, Il y a une чем chose aussi qui любые est другие étonnante, катастрофы. c'est que toutes les grandes dates de l'histoire sont toujours des guerres. И это интересно, потому что все основные даты, которые остаются в истории, это всегда войны, Quand on связанные с apprend войнами. l'histoire, Когда on мы apprend les изучаем guerres, on apprend les историю, dates. нам всегда преподают разные Comme c'était даты, vraiment ce qui marquait notre связанные с humanité. войнами. Как Les будто guerres. это были основные C'est- моменты voilà, нашей c'est- истории. C'est toujours le mal qui marque notre histoire. C'est incroyable. Почему-то всегда зло остается больше в истории. Voilà. Et qu'on est incapable de sortir. Je parlais tout à l'heure de cet argent incroyable qu'on dépense pour les militaires. Во время презентации я говорила о цифре, те деньги, которые мы тратим на войну. Ну, что вы C'est une хотите? véritable interrogation pour moi. Для меня это большой вопрос, я не J'ai понимаю. écouté l'autre jour une conférence en Italie Недавно я был в Италии, слышал de конференцию. quelqu'un qui est la plus grande ONG italienne Один из основных людей, человек, у которого один из et основных qui фондов в disait qu'il Италии. faudrait que les Nations Unies interdisent la guerre. И он говорил, почему Объединенные Нации не запретят войну. Et j'écoutais ça et ça n'avait pas l'air ridicule. Voilà ce qu'il disait. И я слушала и думала, ну это же не идиотская Voilà, qu'on n'ait идея. pas le droit de faire la guerre. Que ça soit Почему? interdit. Почему бы не запретить? Voilà. Ведь можно запретить законом. Voilà, on peut rêver. Можно мечтать. Voilà. Самое сильное впечатление от ваших фильмов рождается от того, что вы одинаково любите все живое, землю, гориллу, то есть все живое и человека. То есть в вашем мире они равноправны абсолютно. Я впервые испытала это чувство, когда писала Чернобыльскую книгу и была в Чернобыльской зоне, откуда ушел человек. И вдруг после нескольких месяцев путешествий там я поняла, что я не чувствую себя ни белорусской, там, ни русской, ни француженкой или кем-то. Я чувствую себя представителем вида, который может исчезнуть. И я даже помню это, как я ехала в автобусе, уже возвращалась, и я видела, что я совершенно иначе смотрю на собак, на летящую птицу. Вот это какое-то равенство, к которому привело зло. Да? Вот зло Чернобыль привело вот к этому, к той, может быть, новой философии, которая должна родиться. Вот
Я хотела сказать, моя догадка верная, да? В вашем мире все равны. C'est drôle parce que je viens de lire un livre sur les arbres. Это интересно, потому что я только что прочитала книгу о деревьях. D'un livre allemand qui est La vie secrète des arbres. Немецкая книга называется «Секретная жизнь Et деревьев». c'est vrai qu'ils expliquent comment les arbres parlent entre eux. И там рассказывают про то, как деревья между Comment ils собой communiquent разговаривают. entre eux. Как Ils ont они une façon коммуницируют. différente de nous et je crois qu'aujourd'hui, je ne По-другому, не так, couperai как plus un человек. arbre comme avant, quoi. И, конечно, я теперь уже не смогу срубить дерево, как я это делала раньше. C'est vrai que j'ai un c'est pour ça que je suis devenu végétarien. Поэтому я стала вегетарианцем. J'ai un très grand respect de la vie sur Terre. Я очень уважаю любые формы жизни на Et je Земле. pense qu'il y a vraiment un fossé éthique entre l'homme et l'animal. И для меня есть очень большой разрыв этический между тем, что делает человек с животными. Aujourd'hui, dans énormément de pays, la peine de mort a été supprimée. В очень многих странах, например, на сегодняшний день запретили смертную казнь. Et chez les animaux, il n'y a aucun respect de l'animal. А почему-то животных мы не можем уважать даже близко так, On как мы tue et уважаем on людей. transporte les animaux Мы их убиваем, мы их sans aucun каждый день не respect. задумываясь. Voilà, comme ils ne souffraient pas et comme s'ils Как n'avaient будто pas. они не страдали, как будто у них нет никаких чувств. C'est vrai, vous avez raison. Et je ne suis pas du tout indifférent. И для меня, конечно, вы правы. Et je Это правда, для déteste меня это l'indifférence. очень важно. Je Я déteste. ненавижу Plus ça va, без... plus je pense que d'être indifférent, c'est comme faire le mal. Безразличие. Я ненавижу Je pense безразличие. que Для меня это d'être самое indifférent de ce страшное. qui se passe dans le monde, c'est faire partie du mal. C'est terrible ce que je dis, c'est Einstein qui a dit Для ça. меня быть частью безразличных людей — это быть частью плохих людей. C'est Einstein qui a dit ça. Эйнштейн сказал, De что regarder le mal en étant indifférent, c'est faire partie de ce mal. Et c'est vraiment quelque chose que je crois profondément, de savoir s'indigner, et de savoir se mettre en Надо colère уметь devant. быть Voilà. обозленным и действовать. Отчаяние бывает, потому что зло, оно более изощренное, оно более тренированное как бы в истории. Добро достаточно беспомощно выглядит рядом со злом. Moi, je suis un optimiste Я оптимист. de nature. Je veux voir le bien chez По tout le monde. человеческой природе я Mais всегда хочу видеть у каждого Mais все хорошее. ce qui est très intéressant dans Human, Но что интересно в Хьюмане, в c'est человеке, que в ce фильме, film, c'est un miroir. фактически этот фильм — это зеркало. Même les gens qui disent des choses les plus horribles, Даже люди, которые говорят самые страшные C'est toi вещи в qui фильме, parles. в принципе, это ты говоришь. et je me souviens d'une femme israélienne qu'on avait interrogée, Я помню, мы в Израиле интервьюировали одну et elle женщину, disait, je suis israélienne, et mais она je suis говорила, aussi le soldat israélien qui tue un enfant palestinien. я израильтянка, но я также израильский солдат, который убивает палестинского ребенка. Je suis israélienne, mais je suis aussi la femme palestinienne qui se fait exploser dans une école. Я также женщина, которая взрывает себя в школе. Je suis israélienne, mais je suis aussi le soldat allemand qui mettait les Allemands dans les chambres à gaz. Я также солдат, нацист, который... Et en moi, j'ai toutes ces personnes. Все эти люди, они живут во мне. Et quand vous allez au Rwanda, Когда вы едете в Руанду, quand vous allez en Ukraine, когда вы в Украине, comment les gens d'un seul coup deviennent fous, se mettent когда вдруг à люди vouloir tuer начинают son prochain. ненавидеть друг друга, Quand самых vous- близких quand vous людей, allez au и Cambodge. начинают убивать друг друга в Камбодже. Je pense que tous en nous, on a cette violence Всех inscrite. нас это есть. Et ce qui Это s'est есть passé глубоко pendant la в каждом dernière из guerre, нас. ce qui s'est passé en Biélorussie, ce que tu То, что racontes было даже, dans ton то, что вы livre, описываете в ваших montre книгах, bien qu'on n'est tous pas à l'abri de ça. в принципе, говорит о том, что никто не застрахован от C'est nous. этого. Il y a là, ce mal, il est aussi en nous. Il Это faut зло, оно l'accepter. в каждом из нас. Et c'est un Просто мы choix qu'on должны peut это faire. принимать. И дальше это Voilà. выбор, который мы делаем. Каждый из нас делает. Мне так кажется. Chère madame, Все ли зависит от богатых людей, которые на самом деле формируют это потребление, или должно у людей, у огромного количества населения формировать отношение вот к жизни, к культуре жизни, а не просто сжирать землю? la réponse à votre question. Книгу подарю. На самом деле ответ в вашем вопросе. Il y a personne qui nous oblige à acheter tous les jours. Никто нас не заставляет покупать. Même si il y a la télévision,
dès que vous ouvrez un journal, dans la rue, il y a la publicité partout. Даже если есть телевидение, везде повсюду реклама и так далее. Et en fin de compte, c'est cette croissance qui va payer les hôpitaux, qui va payer les écoles, qui va payer les routes. И с другой стороны, это все это развитие, которое дает нам возможность также там строить дороги, строить госпитали и так далее. Вся наша система основана на этом. C'est extrêmement compliqué. On n'a pas trouvé Это d'autres очень systèmes. сложно. Мы до сих пор не нашли эквивалентной другой системы, которая дала бы нам такую жизнь. C'est les grands sages qui arrivent à se libérer justement Только очень мудрые люди могут отойти d'être от этого образа жизни, d'être beaucoup plus avec beaucoup moins. которые могут быть намного большим, имея намного меньше. Moi, j'y arrive pas. Я честно скажу, не получается у меня пока. А может быть, воспитывать людей, вот общую, ну, большую, скажем так, массу населения, не только потреблять, но еще и думать, надо ли оно в таком количестве. L'éducation, elle vient de l'exemple. Конечно, все образование, оно идет от примера, с Elle другой vient pas des стороны. professeurs. Не обязательно от Toi, tu преподавателей. changes, les gens Если autour ты de toi vont меняешься, comprendre que tu changes et vont peut-être suivre. то люди вокруг тебя увидят, как ты меняешься, и, pense- может быть, тоже захотят пойти за тобой. C'est Gandhi qui dit sois toi-même l'exemple. Ганди же говорил, что быть сам примером, tu veux которого voir ты changer хочешь dans le monde. увидеть в мире. Toi-même, toi. Voilà. C'est la faute de Merci. personne. Никто не виноват. Merci Мы beaucoup. все madame. виноваты. Светланочка Александровна, нам отдельное спасибо. Я исходник из Чернобыля. C'est la vie. Добрый вечер. Меня зовут Денис. Я учитель в школе. Спасибо за все, что вы делаете. На своих занятиях по экологии я с удовольствием ставлю ваши фильмы, потому что не могу лучше рассказать, чем то, что показывают ваши фильмы. Но мой вопрос не об этом. Вы сказали, что вы не едите мясо. Расскажите немного о вашей диете. Как вы поддерживаете свою форму? Attendez, Carl Lewis est végétarien. Карл Льюис, он вегетарианец, C'est un grand sportif. великий спортсмен. Le grand, comment s'appelle celui qui a gagné Roland Garros, là, le tchèque, comment s'appelle Но Джокович? Djokovic, il est vegan. Djokovic, c'est vegan. теннисист, он Il mange pas de lait, pas веган. de. Вообще, Et je suis très content, и я очень рад. mais je mange un peu de poisson, Я немножко иногда ем je рыбу, mange des œufs, et j'aimerais bien devenir. яйца ем. Et je pense qu'à mon âge, je n'ai plus besoin de viande. И Voilà. мне кажется, что в моем Mais возрасте на самом c'est деле très мясо уже не facile de devenir нужно. végétarien. Очень просто стать C'est vraiment вегетарианцем. et ça a été très long pour moi qu'un jour. C'est très étonnant parce que il y a très longtemps que j'y pensais. Я очень долгое время думал о Je том, как стать je вегетарианцем, но mangeais это был peu de длинный viande. путь. Я мало ел мяса, но ел его Parce que все la viande, равно. c'est bon. Hein. Потому что все-таки, надо сказать, это Et un jour, вкусно. j'ai vu un film И однажды я посмотрел фильм, qui est sur Internet, который можно увидеть в qui s'appelle интернете, Alma. который называется «Альма». C'est un film qui explique les problèmes. Il n'y a pas de commentaires, donc tout le В monde peut этом le фильме voir. нет текста, нет Qui комментариев, explique la déforestation au Brésil но просто через картинку можно понять, что et происходит, après как вырезаются l'élevage des animaux. леса и так далее в Бразилии, и что делается для C'est того, même чтобы pas un film. выращивать C'est pas un животных. film affreux sur les catastrophes. Нельзя сказать, что это ужасный C'est un film какой-то qui est фильм. très facilement expliqué Просто он очень просто объясняет que то, что l'élevage происходит. И как voilà, était выращивание responsable de la животных déforestation. выливается в Parce то, que что ici, вырезаются les élevages de леса. cochons que vous avez en Biélorussie Потому что те свиньи, которых здесь sont élevés выращивают, avec du например, soja qui arrive du в Brésil. Беларуси, их выращивают и кормят Comme partout dans le соей, monde. которые приезжают из Бразилии, как и во Et всем puis quand on мире. voit comment sont élevés les animaux, voilà. Moi, je pense que l'animal a une âme, comme moi, Я считаю, что у животных такая же qui душа, souffre как и у comme moi. меня. Je ne peux pas Что он supporter также de les страдает. voir. Un cochon de 100 kilos, c'est 1 mètre carré, je crois, là. 100 Я kilos, не могу видеть, как эти 1 mètre carré, животные c'est живут les на lois. 100 килограмм животное C'est des animaux весит и intelligents, находится на метре квадратном и не может даже двигаться. Et je ne veux plus faire partie de ce monde Я не responsable хочу de быть ça. частью мира, который Et puis je pense que d'ailleurs, le создает monde, такие вещи. l'avenir du monde, on sera de plus en plus à devenir végétarien. И мне кажется, что Et в cette будущем у нас conscience est en будет train все d'arriver. больше Est-ce qu'il y a des gens вегетарианцев. végétariens ici? Здесь ли есть вегетарианцы? Вот и есть одна. Ah, c'est déjà bien, il y en a une. Вот Formidable. начало. Bravo. И в этом достоинство вашего фильма в том, что вы ищете ответ на вопрос, что делать, а не кто виноват. Вот, мне кажется, это главное достоинство вашего фильма. Спасибо. Tu sais, je cherche pas grand-chose à dire dans ce film. J'écoute simplement, j'écoute les gens. На самом деле нельзя сказать, что я прям очень сильно хочу выразить каждый раз что-то Et je сам. trouve Я скорее слушаю людей. Et on est tous intelligents et on est tous brillants. Мне кажется, что все люди потрясающие и умные.
Et on a tous quelque chose à dire aux autres. И что мы все можем поделиться чем-то Il с y a pas, другими. voilà, on a tous quelque... Et je pense que la solution, elle est dans les 7 milliards 400 millions d'êtres humains dans notre cerveau. C'est ensemble qu'on y arrivera. Мне кажется, что решение на все наши вопросы, оно в головах 7 миллиардов 400 миллионов людей. quand- Мы только вместе сможем найти эти решения. Et quand je vais dire quelque chose qui n'est pas modeste, Я скажу сейчас что-то, что может быть не слишком скромно, mais quand la fin du film Human, но конец фильма «Human» quand les gens te человек. disent j'aime plus les gens en sortant ce film et qui viennent t'embrasser sans même quelquefois pouvoir dire un mot, Когда люди после, посмотрев фильм, подходят ко мне, целуют меня и говорят, я теперь люблю людей немножко больше, c'est vraiment le meilleur moment de ma vie. для меня это самый прекрасный момент Parce моей que j'ai жизни. l'impression que, et moi je ne suis pas responsable de ça, je n'ai que fait écouter les gens. Потому что, ведь, с другой стороны, я даже не ответственна Je за leur ai то, pas за это. écrit Я rien du всего tout. лишь Donc, просто выслушал moi людей. je suis simplement la passerelle entre ces gens et Я vous. просто был посредником между этими Et людьми и J'ai вами. conscience de ça. C'est pour ça que ce film, Я même это si понимаю. j'adore ce film, j'essaye d'être И даже modeste, если я обожаю свой d'humilité. фильм, я стараюсь всегда быть... Je ne ну, suis pas моя resp- позиция скромна на этом Je ne suis фильме. pas responsable de la beauté du monde, И ведь не благодаря мне ni мир de la такой beauté de ce красивый. que les gens nous Я racontent. просто его снимаю. Et c'est vrai qu'il faut faire beaucoup d'interviews pour vraiment avoir ces mots incroyables. И это правда, что надо снимать очень много интервью, чтобы найти настолько потрясающие истории. Il faut savoir que dans le film, on a mis 1 pour 1000. И это правда, что мы в итоге в фильме использовали одного человека на 1000. Donc on a énormément de choses encore à montrer. Потому что у нас еще очень много чего мы не показали. Voilà. En ce moment, en France, on a un endroit, la fondation, où on met 8 heures de vidéos qui n'ont pas été montées dans le film. И вот сейчас во Франции Ян открыл новое место, фонд, где мы 8 часов новых видео выложили, и там можно посмотреть большую экспозицию из интервью, которые нигде еще не были показаны. Меня больше всего потрясает красота. Вот та красота, которая, ну, казалось бы, видна всем, но увидеть ее могут очень немногие, и это открытие. Но что меня поразило, вот эта женщина, которая кричит о проблемах самых забытых людей, кто ее услышит? Понимаете, это большой вопрос. Мне кажется, что вы большой романтик. Потому что вот представьте себе, приходит такой человек, который первый человек Америки, Трамп, и он говорит, что потепление – это выдумка экологов, это вообще страшилки такие. Я в это не верю, я отказываюсь. Понимаете? И это реальность. То есть все равно разрыв между кричащими людьми и людьми, которые ворочают деньгами, армиями, там, вооружением, колоссальный. Вот как вы думаете, сколько потребуется времени, чтобы эти позиции как-то не то что сблизились, но услышаны были? А может быть, мы даже и не увидим этого, судя по тому, как развиваются события. La seule façon de vivre, Но единственная возможность жить, c'est d'essayer tous ici это нам попробовать de всем нам combler ce fossé. уменьшить этот разрыв. C'est pas grave ce que font les autres. Какая разница, что Ce qui est делают important, другие? c'est ce que tu fais toi. Самое главное, это то, что C'est делает ça qui est каждый из important. нас. Le reste, ça n'a То, aucune что делаешь importance. ты. Il faut essayer. Все остальное, оно второстепенно. Надо Agir пробовать. rend heureux. Я верю в то, что когда вы что-то делаете, это делает вас J'ai pas la счастливее. solution. Je ne sais pas si ça marchera. mais У ça меня vaut- нет ответа, Mais il n'y a pas получится ли у d'autre нас. moyen que Но для d'essayer. меня нет другой Il n'y a возможности, pas как d'autre moyen попробовать. de vivre que de faire partie des gens qui font. Для меня нет другой жизни, как той среди людей, которые что-то делают. Dans le film Human, В фильме «Человек» à la fin, il y a un petit garçon есть, qui vit à в конце есть Kinshasa, маленький мальчик, он живет в Киншасе, qui est un enfant des rues. он живет на C'est улице. ce qu'on appelle les enfants sorciers, les gens qui sont éjectés de leur famille. Его выгнали из семьи, потому что приняли, что он какой-то маг, считают. Il ne sait pas lire, il ne sait pas écrire. Он не знает, как читать, он не умеет Et считать. nous, on va l'interroger et on lui demande le sens de la vie. Qu'est-ce que c'est que le sens de la vie? А мы задали ему вопрос, что такое смысл жизни? Vous imaginez un petit garçon de 13 ans à qui on demande quel est le sens de la vie? Представьте, ему 13 лет, он живет на улице, и мы его C'est спрашиваем, une что такое question смысл жизни? tellement difficile. Такой сложный вопрос. Et le petit garçon, il réfléchit, Маленький мальчик думает, et il dit, Dieu a forcément une mission pour moi. и говорит, у Бога, конечно, есть Et c'est миссия à для moi de la меня, trouver. но я должен ее найти. J'adore ça. Мне Je это pense qu'on a tous очень une mission нравится. sur Terre.
et que c'est à nous de la trouver. В том, что у нас у каждого есть миссия на земле. Просто надо ее найти. La mission de rendre le monde meilleur autour de nous. Et ça, c'est quelque chose qui est inscrit dans l'homme. Это что-то, что находится внутри человека. C'est pour ça qu'on est 7 milliards 400 millions. Поэтому у нас 7 миллиардов и 400 On passe notre миллионов. temps à vivre ensemble et à améliorer Потому что le мы monde живем autour de nous. вместе и пытаемся улучшить нашу жизнь. Voilà, je veux voir le beau côté du monde. Это правда, я хочу видеть лучшее Bien sûr, в je connais le человеке. reste et je ne suis pas indifférent, Я знаю, что все остальное тоже mais on est существует. quand même beaucoup Но я верю, что à нас vouloir таких changer le много, monde, énormément. желающих что-то изменить. Voilà. Не справляются с проблемами религии, уже традиционные. Стоим ли мы на пороге вот этого сотворения новых этических норм, где были бы равны и животные, и растения, и люди? Je ne sais pas. Не Je suis знаю, comme- честно скажу, я не знаю. Bien sûr. Спасибо, но мы будем надеяться и работать. Хочется надеяться. Ouais. От него часто хотят политических ответов, а он не политик. Я думаю, у нас вот хороший вечер прошел, потому что мы стали свидетелями, что есть язык художника. Это может быть самый совершенный язык, который есть в мире. Он гораздо выше, совершеннее, чем язык политиков. Они все-таки смотрят на вещи из истории, из своих интересов. А художник смотрит на мир из космоса, скажем, как бы с точки зрения всего живого. И я думаю, каждый из нас получил удовольствие, когда у нас появилась возможность поговорить вот и послушать человека, который говорит на этом языке. Так что Яну мы можем сказать спасибо. И вообще это чудо, что он к нам приехал. Он какой-то стремительный человек, совершенно занятый, но нашел день, чтобы приехать к нам. Так что спасибо ему.